السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Обещал Аллах тем из вас, которые уверовали и творили добрые дела, что обязательно сделает Он их преемниками на земле, как сделал Он преемниками тех, которые были до них. И, несомненно, Он укрепит для них веру их, которую Он пожелал для них. И, несомненно, даст Он им взамен после страха их спокойствие. Они будут поклоняться Мне и не будут ничего приобщать ко Мне. Кто же после этого будет неблагодарен Мне, то это они нечестивые. Из содержания этого аята ясно, что Всевышний Аллах обещает мусульманам, что в исламе будет установлена система халифата. Да, согласно одному пророчеству святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будет такое время, когда из-за состояния веры и недостойных поступков мусульман они будут лишены этой милости Всевышнего Аллаха. Но вместе с этим святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также сказал, что согласно обещаниям Всевышнего Аллаха, эта система будет еще раз установлена, и система халифата на стезе пророчества будет еще раз установлена в мире для людей, стойких в вере, совершающих добрые дела и поступающих согласно повелениям той религии, которая является завершенной, полной и совершенной религией. Большинство мусульман не могут понять,
Каким образом может установиться система халифата по причине неправильных мыслей мусульманских богословов и непонимания ими глубины повелений священного Корана и наставлений святого пророка? Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в результате этого их поверхностных объяснений и толкований. И есть еще одна большая группа мусульман, которые считают, что халифат вообще не нужен, и каждый мусульманин должен следовать тому течению ислама, к которому он относится. Потому что сейчас состояние мусульман в мире таково, что оно позорит мусульман, и это требует от них, чтобы они оставались в своем течении и придерживались его. Один имам мечети, который руководил также институтом, живущий в одной из западных стран, и, как мне показалось, имел поверхностные религиозные знания, поддерживал хорошие отношения с мусульманами Ахмади и ничего плохого о них не говорил. Он сам сказал мне, что основатели их учения говорили: «Не мешайте религии другого человека и не оставляйте своей». Так что люди, имеющие такую точку зрения, будут учить и своих последователей тому, что они не должны объединяться с кем-то. Это показывает, что для этих людей их личные интересы и принадлежность к определенным течениям имеют большую важность, чем интересы общей исламской уммы и объединение под руководством одного человека. Так что, когда люди не понимают учения священного Корана и не размышляют над наставлениями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то так и будет. Рассказывая о недостатке религиозных знаний и невежестве мусульманских богословов, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: некоторые люди отрицают, что этот аят относится ко всем, и говорят, что в слове «минкум» из вас имеется в виду только сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И по завершении их времени закончился и праведный халифат, и такого халифата больше не будет до судного дня. Словно халифат существовал только 30 лет, и все остальное является только фантазией, и после этого ислам, упаси Аллах, навсегда остался в вечном бедствии. Я спрашиваю, разве какой-то благородный человек может иметь такое мнение, что по причине благословения шариата Мусе, мир ему, период его праведного халифата продолжался 1400 лет? Но что касается того пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является самым лучшим из пророков и самым великим из посланников, период шариата которого продолжается до судного дня, то период его благословения ограничивается только его временем, и Всевышний Аллах пожелал показать примеры его благословения посредством его духовных наместников, халифов, только в течение ограниченного периода времени. Наше тело содрогается от такого рода мыслей, но очень жаль, что те люди, которые по причине своего коварства и бесстрашия произносят такие неуважительные слова, что якобы благословение ислама не продолжается, а уже давно закончилось, называют себя мусульманами.
खैरुल अंबिया कहलाता है और जिसकी शरीयत का दामन क़यामत तक मुमतद है, उसकी बरक़ात गोया उसी के ज़माने तक ही महदूद रहीं और खुदा ने ना चाहा कि कुछ मुद्दत तक उसकी बरक़ात के नमूने उसके रूहानी खलीफों के ज़रिए से ज़ाहिर हों। ऐसी बातों को तो सुनकर हमारा बदन काम जाता है, मगर अफसोस कि वो लोग भी В другом месте मुसलमान ही Хазрат कहलाते हैं Обетованный Мессия мир जो ему फरासत, изрек: चालाकी और बेबाकी की राह से если бы ऐसे исламский बुरे अमाल халифат बर्बाद कर продолжался लेते только 30 лет, कि и गोया после этого इस्लाम ничего की не было бы, बरक़ात आगे नहीं и это был бы окончательный बल्कि मुद्दत период के ही исламского अव्वल халифата, खात्मा हो चुका। то почему Всевышний Аллах, являющийся всемогущим, и мог бы даровать इसलिए еще आपने 30 फरमाया лет жизни कि святому गुज़श्ता 30 пророку, साल мир и पहले जब खुदा благословение ने Аллаха да пребывает с और ним, उसके बाद до बख्शिश की 93 лет, और यही что не इस्लाम का является каким-то मजहब है, необычным возрастом, तो अल्लाह не ताला сделал этого. अर्ज़ रखता था И для чего в этом случае कि был हाँ бы нужен सल्लल्लाहु अलैहि халифат? वसल्लम को 30 साल और ज़िंदगी दे देता और 93 साल की ज़िंदगी Так что есть कुरैश люди, ने ज़िंदा которые रखी और имеют मौत दी। такие ошибочные फिर взгляды, खिलाफत की ज़रूरत क्या थी? и Хазрат Обетованный Мессия мир ему дал подробное описание बस таких людей. ऐसे लोग भी हैं Но जो ऐसी есть и नज़रिया रखते такие люди, которые, уповая на свои हैं мирские लोग हैं правительства, जो хотят हज़रत मसीह установить अलैहिस्सलाम ने систему халифата. कुछ तफसील से नक्शा खींचा। Они думают, что халифат может быть लेकिन установлен с कुछ ऐसे भी помощью हैं какой-то мирской силы. जो अपनी И दुनियावी эти люди не ज़रूरत के понимают खातिर ясного послания Всевышнего Аллаха अपनी о том, खिलाफत कायम करना चाहते हैं। что установление системы उनके халифата ख्याल में обусловлено खिलाफत наличием веры и добрых किसी дел. ताकत की वजह से कायम हो जाएगी। Это обещание Всевышнего Аллаха об установлении института халифата обусловлено существованием искренне поклоняющихся Всевышнему लेकिन Аллаху. लोग अल्लाह ताला के इस वाज़े पैगाम को नहीं समझते कि Противники हाँ ислама по причине таких वापस неверных आने के мыслей बाद мусульман ये वादा मुशर्रफ हो сыграли जाएगा। свою роль в установлении таких группировок, अल्लाह ताला का которые हकीकी आदमी сыграли बनने свою वालों роль के в साथ वादा ослаблении है исламского мира, и они помогали таким कि जब उनके группировкам, и в результате खलीफा की такие वजह से группировки, присвоивающие себе इस्लाम की название दुनिया की халифат, दुनियावी набрали силу. इस्लामी दुनिया को कमज़ोर करने के लिए Эти группировки на некоторое время मुआजिर достигли सिलसिलों को своих мирских целей, कायम но करने потом, не получая की बात помощи करते своих хозяев, они और или कहते हैं исчезают, или कि हमने разрушаются, खिलाफत का потому नाम что они уже добились тех हकीकत целей, को निज़ाम किया, ради которых они создавались. लेकिन ये कुछ अर्सा तक दुनियावी मकासद हासिल करके दुनियावी आकाओं की मदद ना मिलने की वजह से या उनके मकासद पूरे होने की वजह से ख़त्म हो रही हैं। 3 года назад в Ирландии मिसाल हुए один журналист спросил у इसराइल меня: में в исламском जो мире сейчас появилась система जर्नलिस्ट ने पूछा халифата. कि В ये чем ее खिलाफत суть и का दौर शुरू हुआ распространится ли है, она? И इसकी क्या угрожает बुनियाद ли है, это вашему халифату? इसकी क्या हकीकत है। На это я तो उसने ответил कहा कि ему: तुम это не तुम्हारी халифат, खिलाफत а का इनकार группа कर रहे थे। экстремистов, которые действуют जर्नलिस्ट так ने же, जवाब как и दिया другие экстремистские कि группировки, ये खिलाफत नहीं, и их बल्कि конец будет таким же. शिद्दत पसंद लोगों का एक गिरोह До है тех пор, जिसका пока они मकसद будут нужны मुल्क их को बर्बाद करना хозяевам, они будут действовать. और А когда они перестанут им इस्लाम के помогать, मुकाबले में они वही है постепенно ослабнут. जो बाकी शिद्दत पसंद गिरोहों का हो रहा है। Эти जब группировки तक не могут усилить बाकी религию и अकाद не चलते могут रहेंगे установить мир в वो काम мире. करते रहेंगे, Да, мир जब वो видел, अपने как они खलीफा को разрушили мир в исламском तक мире. ये कमज़ोर होना शुरू हो जाएंगे। У сил, действующих против ислама, इन लोगों ने была своя программа दीन по को क्या मंजूर ослаблению किया, исламского мира, и они выполнили उनका эту मुल्क программу. कायम करना था। В हाँ этой программе свою роль उन्होंने यह сыграли देखा правители исламских государств, कि इस्लामी दुनिया которые के для того, чтобы сохранить свою власть, अमन को убили कैसे много बर्बाद कर невинных दिया। людей. И в результате इस्लाम всего की этого, до сих пор, вместо ताकतों того, का чтобы был установлен мир, इस्लामी दुनिया को мусульманин कमज़ोर करने является का причиной जो страха для अज़म था другого мусульманина. वो पूरा कर दिया उन्होंने। И потом эти люди और इसमें разрушают मир मुसलमान не हुकूमतों мусульманского की мира. जिम्मेदारी भी शामिल है। Какая бы ни इन्होंने была причина этого, когда अपनी नस्लें человек, बचाने के लिए имеющий в своем сердце любовь ко всему या तो человечеству, видит, что в мире гибнут और невинные अभी люди तक и распространяется смута, बजाय अमन के и это делается मुसलमानों руками की जिम्मेदारी мусульман, यही то его अमन का сердце इस्तेमाल करो испытывает беспокойство. और फिर गैर मुस्लिम दुनिया के अमन की को भी यही लोग बर्बाद कर रहे हैं।
इसकी वजूहात कुछ भी हों, लेकिन एक दर्दमंद मुसलमान जब ये देखता है कि दुनिया में मासूमों के कत्ल और तबाही फैलाने में किसी मुसलमान का हाथ है तो दिल कुटता है. Несколько дней назад здесь, в Великобритании, в Манчестере, произошло ужасное событие, в результате которого погибли 22 невинных человека, и в их числе были также и маленькие дети. Этот очень жестокий и невежественный поступок не имеет ничего общего с исламским учением. Такие события вызывают в нас беспокойство. Да отнесется Аллах с милостью к покойным и дарует терпение их родственникам. Да удержит Всевышний Аллах руки невежественных, которые от имени ислама и халифата совершают такие злодеяния. Те убийства и несправедливости, которые сейчас происходят в исламском мире, также являются результатом отдаления от религии и неповиновения повелениям Всевышнего Аллаха. Эти поступки, которые совершаются против исламского учения, и эти притеснения, которые совершаются якобы во имя ислама, и все другие притеснения, которые исламские государства совершают с помощью других государств, бомбя мусульман и убивая всех без разбора, вызывает в нас, мусульманах Ахмади, чувство боли, потому что мусульмане Ахмади поняли истинное исламское учение и поняли исламское учение о любви и мире. И мы видели, как состояние страха меняется на состояние спокойствия под руководством халифа. Так что мы действительно можем ощущать эту боль. जिन्होंने इस्लाम की तालीम को पहचाना, जिन्होंने इस्लाम की मोहब्बत और प्यार और अमन की तालीम को पहचाना, जिन्होंने खिलाफत के हाथ के पीछे खौफ को अमन में बदलने के नज़ारे देखे. В настоящее время, понимая учение Священного Корана и понимая наставления святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мусульмане Ахмади действительно осознают значение мира и спокойствия, потому что они имеют связь с печатью халифов. Халифат нельзя установить с помощью мирских сил или с помощью коварства, и благодаря тому, что собрались несколько богословов, и они одобрили какую-то резолюцию, как это произошло несколько лет назад, когда несколько богословов собрались и выбрали себе халифа. Создание системы халифата таким путем невозможно. Система халифата, которая меняет состояние страха на состояние спокойствия и которая обретает довольство Всевышнего Аллаха, становится средством усиления религии, относится к тому халифату, который будет установлен тем путем, который указали Всевышний Аллах и Святой Пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И о котором Всевышний Аллах сказал в Священном Коране: «И воздвигнет Он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. И Он всемогущий, мудрый». Когда этот аят был ниспослан, один из сподвижников спросил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, кто же эти люди, о посланник Аллаха, которые еще не присоединились, но имеют статус подвижников? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не ответил ему. И только после того, как этот человек трижды задал свой вопрос, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, положил свою руку на плечо Салмана Фарси, Салмана из Персии, и сказал: «Если даже вера уйдет на высоту плеяды звезд, то некоторые из этих людей вернут ее на землю.
Также, упоминая о статусе этих людей, Хазрат, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Моя умма — благословенная умма. Неизвестно, что лучше, ее первая эпоха или последняя». Одним словом, говоря о последней эпохе, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, благовествовал о наступлении этой хорошей эпохи. Но разве благословение этой эпохи, подобно эпохе первых мусульман, можно обрести, следуя за богословами и правителями этого времени? Воистину нет, потому что они являются мирскими людьми. Эти благословения можно обрести, следуя за тем человеком, который, согласно пророчеству святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, должен вернуть веру на землю. И кто сегодня старается установить веру в мире, кроме общины, начало которой положено искренне и самозабвенно любящим святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и эта община распространяет благовестие ислама в мире с любовью и миром. В эту нечестивую эпоху безверия делом общины обетованного Мессии мир ему является установление веры, и мы это делаем. Много случаев, связанных с этим, происходит со мной и с другими людьми. Общиной проводятся симпозиумы мира, а также ежегодные съезды, и гости из числа христиан и неверующих, которые приходят на эти мероприятия, после того, как они услышат истинное послание ислама, говорят: «Это есть то истинное послание и истинный ислам, в котором нуждается мир». И это такое послание ислама, принятие которого не составляет труда ни для кого. Одним словом, это является нашим делом. Для обновления веры и установления веры мы должны также быть связанными с обетованным Мессией и обещанным Махди, мир ему, который является печатью халифов. Относительно связи между первыми и последними мусульманами, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек: «Суть этого аята является то, что в нем говорится о том Боге, который ниспослал посланника в ту эпоху, когда люди не обладали знанием и мудростью. И религиозные знания, посредством которых совершенствуется душа, и человеческая душа достигает вершины знания и практических дел, исчезли. Люди полностью забыли религию. Мудрость религии и мудрые знания исчезли. Для того, чтобы довести религиозные мудрые знания до вершины, и для того, чтобы улучшить и исправить человеческую душу в знании и в практических делах, была такая эпоха, которая была эпохой посланника Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он был ниспослан в эту эпоху, поскольку в эту эпоху все это исчезло, и люди находились в полном заблуждении. То есть они отдалились от Бога и Его прямого пути. И в эту эпоху Всевышний Бог ниспослал своего неграмотного пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И этот посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очистил их души и научил их знаниям книги, и наполнил их мудростью, то есть посредством знамений и чудес он довел их до совершенной убежденности. Хазур объясняет, он раскрыл для них знания, явил чудеса и описал могущество Всевышнего Аллаха. И благодаря этому они развились до такой степени, что дошли до совершенной убежденности. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: «И он осветил их сердца светом понимания Бога». И затем сказано, что будет еще одна группа мусульман, которая появится в последнюю эпоху. Вначале они тоже будут находиться во мраке и заблуждений и будут далеки от знания, мудрости и убежденности. И тогда Всевышний Аллах сделает их подобными сподвижникам,
То есть им будет показано то же, что увидели сподвижники. И даже их правдивость и убежденность станут такими же, как у сподвижников. तब खुदा उनको भी सहाबा के रंग में लाएगा, यानी जो कुछ सहाबा ने देखा उनको भी दिखाया जाएगा, यहाँ तक कि उनका सिद्क और यकीन सहाबा के सिद्क। Одним словом, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, создал в своих сподвижников веру и убежденность, а они принесли много жертв для совершенствования своей веры и убежденности и вышли из того мрака, который покрыл весь мир заблуждением, и люди забыли ислам. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, своим пришествием возродил ислам, и его сподвижники, связавшие себя с ним, обрели свет веры. Они видели множество знамений, которые упоминаются в нашей литературе, и количество которых составляет сотни и тысячи знамений. Сегодня тоже есть такие люди, которые выходят из мрака и видят свет, и, увидев знамения Ахмадийской мусульманской общины, они входят в нее. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, сказал о тех, кто признал его, они обретают свет и убежденность посредством все новых и новых знамений Всевышнего Бога, подобно тому, как их обрели сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в то же время они терпят издевательства, насмешки, порицания, разного рода обучения, злословие, разрыв родственных связей. Все это происходит с ними подобно тому, как происходило со сподвижниками. Эти события происходили и происходят не только в то время и в том народе, который был ниспослан обетованный Мессией мир ему, то есть в Индии и в Пакистане. Напротив, он был ниспослан для создания единой уммы и создания истинных слуг Бога во всем мире. Поэтому те, кто принимает его в других странах мира, подвергаются различным мучениям и затруднениям. Однако они выносят все это с большим терпением и стойкостью. В настоящее время мы видим это на примере общины Алжира. Это совсем новая община, однако после принятия ими обетованного Мессии мир ему и соединения с последними мусульманами и подчинения Ахмадийскому халифату, их вера достигла вершины. Их вера и убежденность видна из писем тех из них, которые находятся в заключении. Вчера я получил письмо от одного заключенного за свою веру. Он написал: «Я благодарю Всевышнего Аллаха сотни тысяч раз за то, что Он одарил нас благом истинного ислама, который оживил наши сердца и сделал нас единым порочным зданием. И Он сделал нас любящими друг друга ради снискания Его довольства. И Он соединил нас под руководством халифа времени». Затем, обращаясь ко мне, он пишет: «О мой наставник, после моего освобождения и заключения на пути Аллаха, ко мне приходят мусульмане Ахмади со всей страны. Я очень доволен и испытываю чувство радости в связи с особой помощью Всевышнего Аллаха, которую Он мне оказал. Он радуется благам Всевышнего Аллаха, который Он ему оказал, несмотря на то, что он был заключен в тюрьму». Далее он написал: «И другие заключенные тоже посылают вам свой салам, свое приветствие с любовью, и они попросили молиться за них. И все они тверды в том, что ради истины они продолжают свое дело и вознесение молитв». Хазур поясняет, то есть, несмотря на все жестокости, они будут продолжать свое дело ради распространения истины и молиться о помощи Всевышнего Аллаха. Затем он пишет: «Это испытание увеличило нас в любви друг к другу, в братстве, в единстве, по взаимной помощи и в любви к Ахмадийскому халифату». И далее он пишет:
Во время этого испытания мы своими глазами видели примеры принятия мольбы халифа времени. И мы видели множество знамений Всевышнего Аллаха, которые еще больше укрепили нашу веру и убежденность в истинности искреннего слуги и посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованного Мессии и Махди мир ему. И мы являемся свидетелями того, как милость Всевышнего Аллаха не спосылается на слабых мусульман Ахмади, Алжира. Несколько дней назад были освобождены несколько мусульман Ахмади в Алжире. Пусть Всевышний Аллах создаст средства для освобождения всех находящихся в заключении за свою веру в Алжире. फिर कहते हैं अल्लाह ताला की रहमतें अलजज़ाइब के कमज़ोर अहमदियों पर नाज़िर हो रही हैं। कुछ असीरान वहाँ रिहा भी हुए हैं कुछ चंद दिनों में, गुज़श्ता दिनों में। अल्लाह ताला बाकी असीरान की रिहाई के भी जल्द सामान पैदा फरमाए। फिर एक असीर लिखते हैं कि अरसा असीरी में यकीन हुआ कि अल्लाह ताला ने ख़ास मसलहत के तहत ये सामान किया। Еще один, находившийся в заключении и вышедший на свободу, написал: «Во время заключения я пришел к убежденности в том, что Всевышний Аллах замыслил все это специально, то есть наше заключение и наши наказания и судебные разбирательства, все это произошло по особой мудрости Всевышнего Аллаха. Для того, чтобы показать нам свои необычные знамения, Он и создал для нас эти затруднения. Благодаря успехам, которые мы получали во время свободы и спокойствия, мы думали, что мы уже увидели лик Бога и думали, что мы уже знаем Его пути. Однако мы поняли, что то, что мы видели раньше, это совсем немного, а теперь мы увидели истинные примеры Его могущества». Затем он пишет: «Заключение не вызывает во мне никакого беспокойства. Меня беспокоит только то, что я недостаточно хорошо осуществлял свое служение Всевышнему Аллаху». Затем он пишет: «Во время заключения я видел много снов, которые успокаивали меня». Затем, обращаясь ко мне, он пишет, что он много раз во сне встречался со мной, и мои молитвы увеличили в них веру и убежденность, и дали им спокойствие в заключении. И он написал: «Наше освобождение является результатом ваших молитв и молитв искренних членов общины». Затем он попросил молиться за свою супругу, которая в это трудное время проявляла терпение и усердие. Среди его родственников только его жена является мусульманкой Ахмади. Когда он был заключен в тюрьму, отец его жены умер. И после этого ее братья разорвали с ней отношения из-за ее принадлежности к Ахмадияту. Когда поднялся шум, братья оставили свою сестру из-за ее принадлежности к Ахмадияту, а ее муж в то время находился в тюрьме. Он написал: «Во время моего заключения она жила далеко от моей семьи. Вероятно, они тоже не являются мусульманами Ахмади». Однако искренние женщины-мусульманки Ахмади заполнили эту пустоту своей любовью, и они стали как одна семья. Если их бросали их родственники, то община принимала их в свое лоно. И мужчины и женщины принесли и приносят пожертвования в разных местах мира. И это происходит согласно тому, что изрек обетованный Мессия мир ему. «Мои последователи будут подвергнуты затруднениям и мучениям, подобно сподвижникам. Но, по милости Всевышнего Аллаха, эта маленькая новая община Алжира в период испытаний проявляет огромную стойкость. Их чувство проявляется в этих двух письмах. Люди также пишут, что институт Ахмадийского халифата, начатого посредством Хазрата обетованного Мессии, мир ему, приносит им спокойствие. Противники своими поступками хотят вызвать в них страх, однако Всевышний Аллах своей милостью создает в них спокойствие благодаря их связи с Ахмадийским халифатом.
Есть много примеров того, как Всевышний Аллах во время затруднений создает для мусульман Ахмади средства спокойствия, и это относится и к отдельным людям, и ко всей общине в целом. Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, создает средства спокойствия, и это не связано только с одним периодом времени. Я уже привел примеры того, как Всевышний Аллах дарует спокойствие. И это обещание Всевышнего Аллаха о том, что Он удалит их страх и заменит его спокойствием, относится к тем, кто верует и совершает добрые дела. Однако Всевышний Аллах снова и снова обращает внимание верующих к тому, чтобы они достойным образом совершали богослужение. Если богослужения будут совершаться должным образом, то, несмотря на то, что приходит страх, благодаря связи с Богом и халифатом, этот страх превратится в спокойствие и в мир, как в индивидуальном порядке, так и в отношении всей общины. Никто из этих мусульман Ахмади из Алжира, кроме некоторых из них, не видели халифа времени. Однако по причине их совершенной веры Всевышний Аллах создал в них спокойствие. И это средство спокойствия было создано также и во время Хазрата Обетованного Мессии мир ему, среди приближенных к нему. इस तरह अल्लाह ताला उनके लिए तस्कीन के समान पैदा फरमा रहा है, जिस तरह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के ज़माने में. Если мы посмотрим на историю Ахмадията, то мы увидим, что во время первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, тоже были созданы средства для обретения сердечного спокойствия. Это происходит благодаря институту Ахмадийского халифата, начатого посредством Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Затем, во время второго халифа Обетованного Мессии, тоже было трудное время. И в то время тоже были средства спокойствия. И затем, во время третьего халифа Обетованного Мессии, тоже были трудные обстоятельства. В то время глава правительства Пакистана заявил: «Я доведу Ахмади до такого состояния, что они будут ходить с миской для подаяний». Однако Всевышний Аллах создал средства для расширения общины. Также Всевышний Аллах создал эти средства во время четвертого халифа Обетованного Мессии. И сегодня Всевышний Аллах также создает эти средства. Одним словом, это не относится только к одному месту в мире. Напротив, это относится ко всем верующим, которые связали себя с Ахмадийским халифатом, созданным Всевышним Аллахом. Это происходит по той причине, что Всевышний Аллах пообещал обетованному Мессии мир ему, что после тебя будет явлено второе могущество Всевышнего Аллаха, которым является институт халифата и который завершит его миссию. И Всевышний Аллах посредством Ахмадийского халифата вновь одарит ислам духовной победой. И он одарит мусульман средством их сердечного спокойствия. В связи с этим Хазрат Обетованный Мессия мир ему в своей брошюре «Аль-Васият», сообщая о своем уходе и развитии общины посредством халифата, написал: «О мои дорогие, с давних времен в обычае Бога есть такое, что Он проявляет два своих могущества, чтобы уничтожить две ложных радости противников. Так что невозможно, чтобы Всевышний Бог вдруг прекратил соблюдать свой давний обычай. Поэтому не печальтесь из-за того, что я сказал, и вас, и ваши сердца не должны волноваться». Хазур поясняет, этим обетованный Мессия мир ему успокаивает своих сподвижников, сообщая им о своем уходе из этого мира. Затем он пишет: «Для вас также важно увидеть второе проявление могущества Бога, и это будет благотворно для вас, потому что оно вечно, и его цепь не будет прервана до судного дня.
И это второе могущество не может прийти, пока я не уйду. Когда я уйду, тогда Бог не спошлет вам это второе могущество, которое всегда будет вместе с вами согласно обещанию Всевышнего Бога в книге Барахин Ахмадия. И это обещание не относится ко мне, оно относится к вам. Всевышний Бог сказал: «Я дарую победу общине твоих последователей до Дня Воскресения». Так что для вас необходимо наступление Дня Разлуки со мной для того, чтобы наступил тот день, который является днем вечного обещания. Воистину, наш Бог честный в своих обещаниях, верный своему слову и правдивый Бог. Он явит вам все, что Он обещал. Хотя эти дни являются последними днями мира, и уже наступило время ниспослания многих бед, но это тоже необходимо, чтобы мир продолжал существовать до тех пор, пока не исполнилось все то, о чем сообщил Всевышний Бог. Я пришел от Бога в качестве проявления одного из Его могуществ, и я являюсь воплощением проявления могущества Бога, и после меня будут еще и другие люди, которые будут являться вторым проявлением Его могущества. Должно быть так, чтобы каждая община праведных людей в каждой стране собралась и вознесла мольбу, чтобы с неба низвезошло второе могущество Всевышнего Бога, и оно показало вам, что ваш Бог является всевластным. Вы не знаете, когда наступит ваш смертный час, быть может, он близок. Должно быть так, чтобы благородные и имеющие чистые души люди общины принимали обет верности у людей от моего имени. Хазур поясняет: одним словом, будут и трудности, и испытания, однако конечную духовную победу одержит Ахмадият, инша Аллах, если Аллаху будет угодно. И это развитие связано с институтом Ахмадийского халифата, который является истинным институтом халифата, начатого Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Мир и безопасность в мире также связаны с этим институтом. И только посредством этого института ислам обретет успех и духовную победу над миром. Благовествуя об этой духовной победе, Хазрат Обетованный Мессией мир ему изрек: это является обычаем Всевышнего Бога с того времени, как Он создал человека на земле, который всегда проявляется в том, что Он помогает своим пророкам и посланникам и дарует им победу, как Он говорит: «Предначертал Аллах, несомненно, победу одержу я и посланники мои». И эта победа означает, что доводы Бога всегда побеждают на земле, и никто не может противостоять им, как того и хотят посланники и пророки. И Всевышний Бог посредством убедительных знамений проявляет их правоту, и семена той праведности, которую они хотят распространить в мире, Он сеет их руками. Но завершение процесса распространения истины не происходит при их жизни. Более того, когда они бывают упокоены Аллахом, это бывает таким временем, которое на первый взгляд кажется временем, содержащим в себе страх поражения, и этим Он дает возможность противникам издеваться, насмехаться и упрекать. И после этих издевательств, насмешек и упреков Он проявляет другую сторону своего могущества и создает такие средства, с помощью которых достигаются те цели, которые не получили своего окончательного завершения. Таким образом, Он проявляет свое могущество двух видов. Первое, Он сам посредством пророков проявляет свое могущество. Второе, в то время, когда бывает упокоен пророк и возникает разного рода проблемы и затруднения, и враги набирают силы и думают, что теперь дело пророка погибло, и они бывают убеждены в том, что его община будет уничтожена, и члены общины находятся в состоянии неопределенности и сокрушенности, а некоторые несчастные даже становятся отступниками, тогда Всевышний Бог второй раз являет свое могущество, и Он поддерживает общину, потерявшую опору. И тот, кто проявит терпение до этого момента, тот увидит это чудо Всевышнего Бога, подобно тому, как произошло после смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда многие неразумные бедуины стали отступниками, и сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, от горя и скорби стали похожими на потерявших разум. Тогда, возвышая Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, Всевышний Аллах еще раз явил пример своего могущества, и Он поддержал чуть было не уничтоженный ислам и выполнил свое обещание. И, несомненно, Он укрепит для них веру их,
которую Он пожелал для них, и, несомненно, даст Он им взамен после страха их спокойствие. То есть после страха Он еще раз укрепит их стопы. Это является большой милостью Всевышнего Аллаха, что после смерти Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в то время, когда община испытала большой удар, Всевышний Аллах посредством первого халифа Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сразу же сохранил общину. Если у кого-то было намерение совершить злодеяние, то они не смогли это сделать. Затем, после смерти первого халифа Обетованного Мессии мир ему, община тоже испытала удар. В то время руководители общины отказались принести обет верности халифу. Это было очень трудное время для общины, и это нуждается в подробных объяснениях. Однако результатом этого было то, что институт халифата обрел успех, и халифат продолжал идти вперед по пути обретения успехов. Затем, как я уже упомянул, во время третьего халифа тоже были трудности. Однако, несмотря на то, что у правительства Пакистана были страшные планы в отношении общины, они не смогли воспрепятствовать развитию Ахмадията. Затем, во время четвертого халифата Обетованного Мессии, правительство Пакистана проявило еще большую жестокость к общине, и во время этого испытания Всевышний Аллах также создал средства обретения спокойствия. И община пошла по новому пути развития, и были открыты новые пути проповедования, и затем началось проповедование посредством спутникового телевидения. Затем, посредством пятого халифата Обетованного Мессии, Всевышний Аллах создал возможности для еще большего расширения проповедования, и благая весть ислама вместо тысяч людей стала доходить до сотен тысяч и даже миллионов людей. И теперь противодействие общине стали оказываться не только в одной-двух странах, а в нескольких странах. И это является доказательством истинности Ахмадията, и это является признаком его развития. Люди прилагают усилия для того, чтобы члены общины оставили Ахмадият, однако Всевышний Аллах, согласно своим обещаниям, открывает новые пути для его развития. И община постоянно развивается, и все это показывает на то, что, несмотря на эти временные препятствия, духовная победа ислама произойдет посредством Хазрата Обетованного Мессии мир ему и посредством начатого им института халифата. Противники могут прилагать все свои усилия, однако для них предопределены только поражение и неуспех. Пусть Всевышний Аллах одарит каждого из нас укреплением веры и способностью совершать добрые дела и поднимать уровень своего богослужения, чтобы мы всегда были участниками этого развития. Амин. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву джаназа уважаемого Чодри Хамида Ахмада Сахиба, сына уважаемого Чодри Мухаммада Сулеймана Ахтара Сахиба. В последние 7-8 лет он жил здесь, в Англии, и он скончался 20 мая 2017 года в возрасте 42 лет по причине болезни раком. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был правнуком сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Хазрата Чодри Маула Бахш Сахиба. Вместе со своей семьей он эмигрировал в Германию в 1990 году, и там он достойным образом служил общине. Он служил в качестве местного секретаря по проповедованию и был главой местной молодежной организации. А затем он также служил в качестве секретаря по общим вопросам в областных общинах. Кроме служения в молодежной организации общины Германии, он служил также и в областных общинах. Он также участвовал в 4-й джалсе в Боснии в качестве представителя общины Германии. Он очень любил спортивные игры и с большим желанием организовывал работу киосков по проповедованию. Когда у него не было помощников, он стоял рядом с киоском один. В 2009 году он переехал из Германии в Великобританию и здесь служил в качестве регионального руководителя отдела по образованию детей. И он так хорошо работал в этом отделе, что занимал первые места и очень хорошо развивал способности детей. Он очень любил проповедовать, и, как я уже сказал, он служил в молодежных организациях и организациях Ансаруллах, членов общины старше 40 лет в разных качествах. Он также осуществлял добровольное служение в офисе моего личного секретаря и много помогал в разборе почты. Кроме этого, он служил также в качестве охранника. Я иногда думал, что кроме этого он ничем больше не занимается. Он целый день находился рядом с мечетью, но у него была также и своя работа. Однако он, оставляя свою работу,
по несколько часов в день работал в офисе моего личного секретаря. Он был муси, и он оставил жену, одну дочь и 4 сыновей. Его отец еще жив. Он оставил также своих братьев. Его отец Сулейман Ахмар Сахиб написал: «Мой сын был очень послушным, с детства он был занят делами общины. И в его сердце постоянно присутствовало чувство служения религии. Он не упускал ни одной возможности служения религии. Он приводил своих детей в мечеть для обучения их коллективному намазу. И даже во время болезни, когда его состояние немного улучшилось, он продолжал это делать. Последние дни своей болезни он проводил с большим мужеством. И, находясь у себя дома, он служил в качестве секретаря в Акфино. Его жена написала, что у него были дружеские отношения с детьми, и он постоянно заботился о воспитании детей. Она также написала: «За 15 лет нашего брака он ни разу не повышал на меня голос». Руководитель молодежной организации общины в Англии написал, что он любил Ахмадийский халифат и систему общины до самозабвения. Он всегда отдавал предпочтение интересам общины перед личными интересами. 2-3 раза он лежал в больнице, и каждый раз, как только его состояние немного улучшалось, он приходил на свою работу, и иногда мы даже не замечали, что он болен. В последние дни своей болезни он сожалел только о том, что он не может совершать коллективный намаз в мечети. Один его друг написал: «Мы вместе работали на такси, наши машины стояли на одной стоянке. У покойного был первый номер, а у меня второй. И когда наступило время намаза, он уехал, чтобы совершить намаз, а я остался, надеясь, что появятся пассажиры. Но случилось так, что он вернулся после совершения намаза, и пассажир уехал на его машине. И таким образом я получил урок, что надо жертвовать своими мирскими желаниями ради религии. Поклонение Всевышнему Аллаху является обязательным, и при любых обстоятельствах его надо совершать в первую очередь. Таким образом, он своим личным примером воспитывал своих друзей. У него было такое прекрасное качество, что он всегда всем помогал. Один его друг написал, что если надо было помочь кому-то в 2 часа ночи, он с удовольствием это делал. Атоль Муджид Рашид Сахиб написал, что он регулярно организовывал работу киосков по проповедованию, и он всегда был радостным. Он всегда начинал свою работу только после того, как поприветствовал всех словами «Ассаламу алейкум». Однажды имам Сахиб спросил о его здоровье у его друга, и он сказал, что сегодня он чувствовал себя лучше, и поэтому он пошел проповедовать. Да возвысит Всевышний Аллах его степени в раю, и да отнесется к нему Всевышний Аллах с милосердием и прощением. И дай Аллах, чтобы его дети стали богобоязненными и всегда имели прочную связь с Ахмадийским халифатом. Как я уже сказал, эта молитва джаназа будет совершена в присутствии тела покойного, поэтому сейчас я выйду во двор мечети, а вы оставайтесь здесь и выравнивайте ряды. तो अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, रहमत मग़फ़िरत का सबब फरमाए और इनके बच्चों को भी नेक साले बनाए और खिलाफत से हमेशा वाबस्ता रखे। जैसे कि मैंने कहा, नमाज के बाद हाज़िर जनाजा है, मैं बाहर जाकर नमाज जनाजा अदा करूँगा और आप लोग यहीं मस्जिद में सफ़े बना लें। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر